Оля, что можешь добавить? Приветствую. Здравствуй, Алексей. Действительно, сегодня на стадионе имени Белимханова в Грозном собрались более 10 тысяч человек. Это большинство из них это представители силовых структур Чеченской Республики плюс гражданские лица. Стадион был весь заполнен людьми, каждое место было занято, и плюс некоторые из сотрудников силовых структур выстроились на беговых дорожках. Таким образом, общая численность была точно больше 10 человек, потому что вместимость этого стадиона как раз 10 тысяч. Рамзан Кадыров выступил перед собравшимися с обращением, причем обращение было направлено не только им, но и, в принципе, всем народам России. И в своем выступлении глава республики напомнил об угрозе терроризма, которая нависает сегодня не только над Россией, но и над всем миром. А также глава республики выразил полную готовность поддерживать борьбу с терроризмом в России и в мире и защищать интересы Российской Федерации в любой точке земного шара. Я предлагаю сейчас послушать отрывок из его выступления. Многие годы с оружием в руках мы боролись с международным терроризмом и разгромили его. Но угроза терроризма в России еще не исчезла. Я уверен, что вам не безразлична судьба нашего Отечества. Мы помним те дни, когда враги со всех сторон окружали Чечню, а друзей, готовых встать на защиту чеченского народа, не было ни одного. Эту роль взял на себя ни военный, ни политик, ни генерал. На защиту народа и целостности России стал муфтий и религиозный лидер Чечни Ахмад Хаджи Кадыров. У него не было армии, оружия и денег, но в его руках был священный Коран. Грозным оружием для него служили мужество, справедливость, иман и вера в свою правоту. Можно сказать, весь мир был против Ахмад Хаджи. Первым ему поверил, поддержал и протянул руку дружбы и помощи Владимир Путин. Сделать это было нелегко. Президент России вынужден был доказывать политикам, военным и всему народу, что именно Ахмад Хаджи сумеет
собрать разорванный на части чеченский народ, вернуть мир и стабильность, справиться с международными террористами, пытающимися развалить страну. В самые трудные минуты, когда не было решения сложных проблем, когда вставал вопрос быть или не быть нашему народу, Ахмад Хаджи обращался к Владимиру Путину. И ни разу не получал отказа. Я видел это своими глазами. 1 мая 2004 года, выступая перед самыми известными людьми, Ахмад Хаджи сказал, что наступил момент, когда каждый из нас должен сделать свой конкретный выбор. Сегодня я повторяю слова Ахмад Хаджи. Пришло время сделать свой осознанный выбор, и мы говорим на весь мир, что являемся боевой пехотой Владимира Путина. Если поступит приказ, мы на деле докажем, что так это и есть. 15 лет Путин помогает нашему народу. Теперь и мы с вами, а нас десятки тысяч человек, прошедших специальную подготовку, просим национального лидера России считать нас добровольным спецотрядом Верховного Главнокомандующего, готовым защитить Россию и ее стабильность, границы, выполнить боевую задачу любой сложности. Мы твердо осознаем, что в стране есть регулярная армия, авиация, флот и ядерные силы. Однако есть задачи, которые решаются только добровольцами, и мы с вами решим их. Америка и Европа объявила России экономическую войну. Они пытаются вызвать в стране хаос, панику, массовые беспорядки. Но российский народ объединился вокруг своего лидера Владимира Путина. Чеченский народ в этом единстве занимает одно из центральных мест. Мы с вами выбрали путь Ахмад Хаджи, а он твердо стоял на пути посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Ахмад Хаджи говорил, что готов подчиниться, если найдется человек, который докажет, что он совершил один только шаг вразрез с Кораном и Сунной, саллаллаху алейхи вассалям. Такой человек до сих пор не нашелся. Поэтому я уверен, что мы с вами твердо находимся на пути Всевышнего Аллаха и его посланника, саллаллаху алейхи вассалям. Мы никогда не сведемся с этого пути. С сегодняшнего дня каждый из нас обязан быть готовым в любую минуту доказать свою преданность делу, которому мы посвятили жизнь. Врага России, где бы он ни был, мы встретим в его же логове. Мы публично заявляем об этом на весь мир, чтобы всем было ясно и понятно. Да здравствует наша великая Родина России! Да здравствует наш национальный лидер России Владимир Путин! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Реально каждый получил приказ, что сегодня они отправляются выполнить боевой приказ Верховного Главнокомандующего. Мы такой отправили чисто телеграмму, и ни один человек, который, не говоря о несколько человек, никто не знал, что сегодня их не отправляется. На самом деле они были, если вы видите, все, рюкзаки, вещмешки, спальные мешки, все готовы. Приехали выполнить поставленную задачу. Куда конкретно их могут направить? Это решает Верховный Главнокомандующий. Мы посмотрели, насколько мы готовы выполнить поставленные задачи перед нами. Я думаю, что мы с удовольствием выполним любой приказ, и мы готовы, так скажем, выбрать любую точку мира и выдвинуться туда, где скажет президент наш. И ничуть не сомневаюсь, что мы подведем его. Мы на все 100% выполним любой приказ. Рамзан Ахматович, все эти люди написали рапорты об увольнении? Все эти люди написали это, из них некоторые сотрудники, некоторые вообще нигде не служат. Но они все написали рапорта, что они готовы выполнить приказ Верховного Главнокомандующего добровольно. Любой точки мира.